Новый детский ТВ-канал «Горизонт». На нем вы будете смотреть программы собственного производства телеканала «Огонька». Переименование из-за старого владельца. Он умер 18 июля. И в 23 часа 59 минут, но он сделал показ эфира на заранее. Будет новый телеканал «Горизонт» под новым владельцем Леонида Курочкина. Вы будете смотреть старые программы и новую программу «Большое шоу» с понедельника по четверг. Удачного просмотра и просмотра детям. Телеканал «Горизонт» останется для такой же аудитории от 1 до 9 лет детям и взрослым.